Любой человек, у которого есть кашель, конечно же, должен сначала обратиться к врачу. Однако это обращение предназначено для людей, у которых нет хорошего медицинского обслуживания. Но если вы хотите помочь себе сами, вы также можете приготовить сироп от кашля самостоятельно. И самый известный – это луковый сироп от кашля. Возьмите луковицу, нарежьте ее мелкими кусочками, положите в емкость и залейте все медом. Оставьте на ночь, а затем давайте больному по 10 чайных ложек в течение дня. Конечно, вместо лука можно использовать и редьку. В этом случае давайте всего 5 чайных ложек в течение дня, однако, например, для детей редька слишком острая. В луково-медовый сироп от кашля можно также добавить бадьян. Тогда вкус будет не таким неприятным. Очень хорош и фенхелевый мед. Его можно купить в аптеке. Фенхелевый мед также очень хорошо помогает при поносе и изжоге, а также если у вас в целом есть рефлюкс. Фенхелевый медовый сироп можно принимать небольшими плоскими порциями и запивать после каждого приема пищи. Конечно, для окружающих это может выглядеть немного странно, когда вы после еды всегда достаете эти плоские порции, но вы-то знаете, что там нет фенхелевого масла. Кроме того, если ложиться спать, перекатываясь и сочетать это с целебной глиной, можно также в долгосрочной перспективе бороться с эзофагитом или гастритом. Противодействие. Хорошо известное народное средство от кашля из Ирландии – это сливочное масло. Берете чайную ложку масла и накладываете его толстым слоем. Сверху добавляете сахар. Это, например, хорошо помогает при сухом кашле. Через некоторое время даже самый густой растворится, и кровообращение улучшится.